Всем доброго дня. Погода в Нур-Султане. Едем в сторону Нурлы-Жола на Газели. На объект ЖК Томирис. Вот видно, ЖК Томирис, 3 дома строятся. Так, вот приехали в ЖК Томирис. Вот 3 дома. А, Б, С блок. Вот Нурлы-Жол, вокзал рядом. Тут еще дома строятся. Погода буранит. В этом году в Астане много снега намело. Так, заезжаем вовнутрь. Погнали. Должны сейчас охранники выйти. Вот объект строится. Человечек вышел. Как буранит. Стой. Жопа? Өткенде сиденье қарайсың ба? А? Сиденье? Өткенде орындық аласың ба деймін. А, орындық? Жоқ, керек жоқ маған. Гоша, Кетайып. бетіңді көрсетші. Кетайып. Это паркинг. ЖК Томирис. Шестой. Алтайцы. Вот. Вентиляция. ЖК Томирис паркинг. Гоша, ты куда пошел? Куда пошел? Чай? Здесь вход есть, да? Зайти? Ага. Молодец. Что, снег перекидали?
Ой, рахмет. Аман, Ау. что ты не хочешь представлять? Нет. А ты тогда видишь? Видеооператор я. Столовая. Что-то камера. Тут столовая. Вот снег чистит. Так, давай, погрузчик. Досмол. Молодец. Мират. Снег вывозит. Молодец. Только снег. Два человека отдыхают.